350 комнат вырублены в скале в 70 километрах от Пекина. Ниши под лежанки, каменные очаги с дымоходами, кормушки для лошадей, лестницы между ярусами. Работы там на десятки тысяч рабочих дней. И ни одного письменного упоминания. Китайская бюрократия записывала налоги, урожаи, чиновничьи повышения и содержимое императорских кладовых, а этот комплекс в ее бумагах не встречается ни разу. Кто вырубил, когда и зачем, до сих пор не установлено. Место называется Гуяджу. Архитектура здесь начинается не с кладки, а с пустоты. Люди ничего не приносили на площадку, они выбирали породу. Таких мест у меня 8. У этого способа есть свои плюсы, и они серьезные. Не нужно возить блоки, не нужен раствор, не нужны леса и не нужна крыша. Стена, потолок и пол получаются одной деталью, поэтому такое сооружение не расходится по швам и не сгорает. Температура внутри скалы держится ровный круглый год. Плата за все это одна, работа идет только в одну сторону. Лишний метр обратно не приставишь, ошибку в своде не переложишь, и если мастер увел ход не туда, ход остается там навсегда. Скалы в ущелье возле уезда Яньцин сложены вулканической породой, которая режется бронзой и железом, но держит свод. Комнаты идут в несколько ярусов, между ними вырублены проходы и ступени, в стенах остались пазы под деревянные балки и рамы. Есть помещение крупнее остальных, с каменным возвышением внутри, его обычно называют залом старейшины. Общая площадь примерно 10 тысяч квадратных метров. Внутри видно, что тут жили постоянно, а не отсиживались набегами. В комнатах вырублены каменные лежанки с подогревом снизу, каналы для дыма из очага выведены в толщу породы, в полах сделаны углубления под емкости. Есть отдельные помещения с кормушками и кольцами для привязи, то есть скот держали рядом с людьми, на тех же ярусах. На такую работу уходят годы, а возможно и поколения. Основная версия связывает комплекс с народом Си, кочевниками, которые жили в этих местах при династии Тан. Версия держится на косвенных вещах, на географии, на упоминаниях народа Си в текстах и на типе обработки камня. Прямых доказательств нет ни одного. Ни надписи, ни даты на стене, ни могильника рядом с датируемым инвентарем. Но датировать пустую комнату археологи не умеют. Радиоуглерод работает по органике, а в скале органики нет. Датируют то, что люди принесли внутрь – угли из очага, керамику, кости, деревянные вставки. Если помещение вычистили, а потом им пользовался следующий житель, вы получите дату последнего жильца, а не первого строителя. Между этими двумя людьми могут лежать века. Хуже другое – датируемого кладбища рядом нет. Судя по обстановке комнат, тут жили не сезон и не два, а могильник, по которому обычно и опознают народ, пока не найден. Может, искали не там, может, хоронили далеко от жилья. Пока его нет, привязка Гуяджу к народу все остается догадкой по географии. Про Гуяджу честно говорят, нижняя граница неизвестна. В Мали камень людей не прятал, а поднимал. Уступ Бандиагара, отвесная стена длиной 150 километров и высотой местами до 500 метров, в этой стене, на высоте многоэтажного дома над осыпью, стоят глиняные постройки. Круглые зернохранилища с крышками, маленькие камеры, кладки, забитые в естественные ниши. Никаких ступеней к ним не ведет, скала под ними гладкая. Строили это люди, которых догоны, пришедшие сюда позже, называют теллем. Систематически ниши копали голландцы. Экспедиции Утрехтского университета работали на уступе с 60-х по 70-е годы. Постройки датируются примерно XI веком и дальше. Сухой воздух в нишах сохранил ткани, дерево и веревки, поэтому мы знаем про теллем неожиданно много для народа без письменности. Из ниш достали хлопковые ткани, деревянные подголовники, кожаные мешки и плетеные веревки. Это одни из древнейших сохранившихся тканей во всей Африке южнее Сахары. И лежали они там просто потому, что в нишу не задувает дождь. Зачем вообще лезть на такую высоту, понятно без объяснений. Зерно наверху не отсыреет, не сгорит и не уйдет к тому, кто пришел с оружием. Непонятно другое, как туда поднимали и сами глиняные блоки, и урожай каждый сезон много лет подряд. Догоны на вопрос, как телем туда забирались, отвечают спокойно. Они умели летать. Или уменьшались. Легенду записывали много раз, и она устойчивая. У ботаников ответ другой, и он мне нравится больше, хотя доказан не до конца.
Пыльцевые данные показывают, что при Теллем плато над обрывом было заметно более лесистым, чем сейчас. Значит, были крупные деревья, а из них можно вязать длинные лестницы или спускать веревки сверху, от края. Лес ушел вместе с климатом и распашкой, и способ ушел вместе с ним. Проверить это напрямую нельзя. Веревок, свисающих с обрыва, никто не нашел, а нижние подходы к нишам обрушились. Ниши построек в этой стене не одна и не 10. Устук тянется на 150 километров, и жилые, хозяйственные и погребальные камеры разбросаны по нему сотнями, местами в 2 и 3 яруса над осыпью. Дагоны, поселившиеся под обрывом позже, часть камер приспособили под свое зерно и до сих пор поднимаются туда сами. По веревкам и по вбитым колышкам на высоту, от которой у зрителя сжимается все сразу. В Каппадокии таких поселений уже не одно и не 10, а больше сотни. Порода там вулканический туф, копается ручным инструментом и твердеет на воздухе. Самая глубокая из раскопанных, Деренкую, уходит вниз примерно на 85 метров. Внутри все, что нужно для долгой жизни без выхода наружу. Жилые ярусы, стойла для скота на верхних уровнях, склады, давильни, колодцы, часовни. Вентиляционных шахт больше полусотни, главное идет с поверхности до самого низа. Между уровнями стоят круглые каменные двери в полтонны весом, которые катятся в пазу и запираются только изнутри. Снаружи такую дверь не сдвинуть, паза для рычага там нет. В середине у многих дверей просверлено сквозное отверстие, и что через него делали, спорят до сих пор. Смотрели, переговаривались или отталкивали подошедшего. Отдельно стоит посмотреть на то, что вырублено для хозяйства. Давильни для винограда с желобами и отстойниками, ямы под зерно, помещения под масляные лампы, у которых закопчен потолок и больше ничего. Это не убежище на одну ночь, это работающее хозяйство, просто целиком заведенное под землю. Нашли Деренкую в 1963 году, когда местный житель ремонтировал дом и пробил стену подвала. За стеной оказался ход. По самой известной версии рассказа, до этого у него в том подвале пропадали куры. Официальная история такая. Первые ярусы вырубили фригийцы в первом тысячелетии до нашей эры, а вглубь комплекс развивали позже, в византийское время, когда через плато регулярно проходили чужие армии, и населению нужно было где пересидеть несколько недель. Косвенное подтверждение древности есть и в текстах. Ксенофонт в IV веке до нашей эры описывал жилье в Анатолии, вход в которое похож на устье колодца, а внутри вместе с людьми держали скот. При этом точной даты у самих ходов нет и быть не может, ровно по той причине, о которой мы говорили. Датируется содержимое, а не пустота. И есть вопрос, который меня в Каппадокии занимает больше даты. Куда делась порода? Из одного Деренкую вынули объем в десятки тысяч кубометров, а таких комплексов на плато сотня с лишним. Отвалов, соразмерных этим объемом, вокруг не видно. Часть туфа, конечно, ушла в строительство наверху, часть разнесло за тысячелетия по полям и оврагам, часть просто не отличить от природных осыпей того же материала. Объяснение рабочее. Только в доступных мне публикациях отдельного подсчета, где сошлись бы вынутые кубометры и найденные отвалы, нет. Если вам такие несходки интересны, подпишитесь. Канал ровно про них. В пустыне Наска, где дождя может не быть годами, из земли торчат каменные спирали. Воронки, выложенные булыжником, уходят вниз по спускающейся дорожке, метров на 5 и глубже. Их называют охос – глаза. Всего таких систем известно около 36, и большинство из них работает до сих пор. Это не колодцы. Под спиралями идут горизонтальные подземные каналы, выложенные камнем без раствора. Каналы ведут воду от подножия гор к полям, под слоем грунта, где она не испаряется. Спирали служат смотровыми люками для чистки и одновременно ловят ветер. Воздух, закручиваясь в воронке, гонит поток и не дает воде застаиваться. Фермеры долины Наска поливают этой водой поля сегодня, спустя примерно 1500 лет. Держится все это на одном условии – каналы надо чистить. Раз в год общины спускаются в спирали и выгребают наносы, и такой порядок передается из поколения в поколение вместе с правом на воду. Ни один римский акведук в рабочем состоянии до нас не дожил,
а эти дожили, потому что их все время обслуживают. В некоторых участках свод перекрыт стволами дерева уаранга, и дерево там держится веками, поскольку в подземном канале нет ни солнца, ни перепада влажности. Возраст, впрочем, обсуждается всерьез. Часть исследователей относила Пукиос к колониальному времени, потому что похожая технология была известна в Испании. В 2016 году итальянская группа под руководством Розы Сапонары разобрала спутниковые снимки и показала, что расположение систем привязано к доиспанским поселениям и к местам, где грунтовая вода подходит близко, а не к колониальным усадьбам. Аргумент сильный, но косвенный, и спор не закончен. При любой датировке остается задача, которую можно измерить рулеткой. Люди без карт и без нивелира вели подземный канал на километры с малым уклоном, и ошибиться там нельзя больше, чем на ладонь, иначе вода встанет. В 2001 году в одном из подземных ходов перуанского комплекса Чавин-де-Уантар команда Джона Рика нашла 20 труб, сделанных из больших морских раковин. Раковины эти живут у побережья, а комплекс стоит в Андах на высоте 3180 метров. На трубах играли, у каждой прорезан мундштук. Снаружи Чавин выглядит как каменные платформы. Внутри платформ прорезаны галереи, узкие коридоры без окон, повороты, тупики, перепады уровней, вентиляционные каналы в стенах и водоводы под полом. Когда по водоводам пускали воду, в галереях стоял гул. Акустикой там занимается группа из Стэнфорда. Замеры внутри галерей идут с 2008 года. Получилось вот что. Звук раковинной трубы в этих коридорах теряет направление. Слушателю трудно понять, откуда он идет, а отражения накладываются друг на друга. В центре лабиринта стоит 4-метровый гранитный монолит, вырубленный в форме клинка и поставленный в крестообразной камере. Помещение сделано так, что целиком монолит не видно ни с одной точки. Коридор упирается в него вплотную, и приходится смотреть частями, задирая голову. Вентиляция там продумана не хуже акустики. Каналы в стенах идут наружу и создают тягу, иначе в глухих коридорах при факелах дышать было бы нечем. При этом сам комплекс стоит в горной долине на слиянии двух рек, и его несколько раз заливало селями. Часть галерей мы читаем плохо именно поэтому. Они забиты породой, которую туда принесла вода. На этих эффектах держится одна из реконструкций ритуала. Галереи задуманы как машина для дезориентации. Паломник шел в темноте под гул, терял ориентацию и выходил к монолиту в подготовленном состоянии. Реконструкция логичная, и физика ее поддерживает. Но она остается интерпретацией. Ни один источник не рассказывает, что здесь происходило, потому что письменности в этой культуре не было. В 1902 году рабочие в мальтийском городе Паоло копали цистерны под новые дома и пробили свод. Под улицей оказался комплекс, вырубленный в известняке на 3 уровня вниз, примерно на 10 метров. Камеры, переходы, ниши, вырезанные в скале имитации того самого архитектурного декора, который в это же время строили на поверхности из блоков. Возраст нижних частей около 5500 лет. Дальше есть деталь, ради которой сюда едут акустики. В одной из камер вырублена ниша, которая резонирует на низкий мужской голос. Звук распространяется по всему уровню и ощущается телом. Замеры показывают отклик в области около 110 Гц. Была ли эта ниша задумана как звуковая, никто не знает. Она может быть побочным результатом формы, и осторожные исследователи именно так и говорят. Потолки в нижних камерах местами покрыты красной охрой, спиралями и кругами. Рядом с одной из камер нашли маленькую глиняную фигурку лежащей женщины, которую теперь называют спящей дамой. А по объему найденных останков счет идет на 1000 человек. И это меняет назначение места. Комплекс вырубали не как жилье, а как общее хранилище для предков. Причем вырубали в той же манере, в какой на поверхности собирали храмы из блоков. Подземный вариант повторяет наземный вплоть до формы порталов. Сегодня в комплекс пускают 80 человек в день. Не ради очереди и не ради денег. Дыхание посетителей меняет влажность, а влажность разрушает поверхность камня и остатки охряной росписи на потолках. Место, простоявшее 5000 лет, начало портиться в 20 веке от посетителей. Эфиопское Нагорье, 2500 метров над морем, город Лалибела. 11 церквей, и ни одна из них не сложена.
Каждая вырублена из цельной скалы сверху вниз. Сначала по периметру прокапывали глубокую траншею, оставляя посередине каменный блок. А потом этот блок обрабатывали снаружи и выбирали изнутри, пока не получалась церковь с колоннами, окнами и сводами. Самая известная, Бета Георгис, стоит в яме крестом, и ее крыша лежит на уровне земли. Между церквями прорублены траншеи, тоннели и переходы, так что комплекс работает как единая подземная улица. Эфиопское предание объясняет все быстро. Людям помогали ангелы, работавшие по ночам. Хронисты приписывают стройку одному царю и одному правлению. Работавшая там французская группа под руководством Клер Боск-Тиэссе сопоставила радиоуглеродные даты, следы инструмента и перестройки и показала, что комплекс складывался волнами, часть выработок старше принятой даты на век и больше, а некоторые церкви переделывали из более ранних помещений. То есть это не разовая стройка, а долгая работа нескольких поколений, которую потом свели к одному имени. В Ганабаде камень выбирали уже не ради комнат, а ради воды. Иранское плато засушливое до предела. Возраст сооружения оценивают примерно в 2500 лет. Начинается оно с вертикального колодца глубиной около 300 метров, пробитого до водоносного слоя. От дна колодца в сторону полей идет тоннель длиной 33 километра с постоянным малым уклоном, чтобы вода шла сама, без насоса и без напора. Копали это вслепую. Мастер работал в забое при лампе, а направление и уклон держали по отвесу и по веревке, которую спускали в вертикальные шахты, пробитые с поверхности через каждые несколько десятков метров. Ошибка в уклоне означала, что вода встанет или размоет свод. Система Ганабада подает воду до сих пор. Профессия у этих людей была отдельная и наследственная. Мастер по подземным каналам работал в тесном забое, в темноте и под постоянной угрозой обвала, и обучали этому внутри семьи. Право на воду в такой системе делили долями по времени, не по площади поля, а по числу часов, в течение которых поток идет на твой участок. Эти доли покупали, наследовали и судились за них, и такой порядок пережил все смены власти на плато. И вот здесь, единственный раз за весь ролик, отработанная порода никуда не делась. Ее поднимали наверх через те самые вертикальные шахты и вываливали кольцом вокруг устья, чтобы дождевой поток не смывал грунт обратно в тоннель. Из космоса линия каната выглядит как цепочка маленьких кратеров, тянущаяся через пустыню на десятки километров. Иранские киризы в сумме дают сотни тысяч километров подземных ходов, и почти все они прочерчены на поверхности этим пунктиром. Во всех остальных местах из нашего списка порода горой нигде не лежит. В Лалибеле ее частью пустили на подпорные стенки и на щебень. В Каппадокии она разошлась по наземным постройкам и по оврагам. В Наске легла вдоль каналов. Каждое объяснение по отдельности работает. С водного подсчета, где сошлись бы вынутые кубометры и найденные отвалы, я ни по одному из этих объектов не встретил. Что общего у всех 8 мест, кроме камня? Ни одно из них не выглядит руинами. Обычные развалины видно – стена, фундамент, холм на равнине. Вырубленное поселение снаружи – это скала. В Лалибеле сверху вообще ничего не торчит. Церкви стоят в ямах ниже уровня земли, и с 20 шагов вы увидите поле с траншеями, а не 11 храмов. Поэтому почти каждое из этих мест нашли случайно и поздно. Мальтийский комплекс нашли рабочие с киркой. Деренкую нашел человек, ремонтировавший подвал. Гуяджу стоял в ущелье, мимо которого столетиями ходили, и его описали только в конце 20 века. Пукиос-Наски столетиями считали хозяйственными ямами колониального времени. Значит, и число известных объектов сильно зависит от случайности. Такие места не столько ищут, сколько на них натыкаются. Это не разговор в пользу тайны. В 2014 году в турецком Невшехире под сносимыми кварталами вскрыли подземные ходы, которые по предварительным оценкам могут оказаться крупнее Деренкую. Раскопки там идут медленно, потому что комплекс находится под живым городом. Вот этот вопрос у меня и остался открытым. Окажется ли Невшехирский комплекс глубже и старше всего, что мы про Каппадокию знали? На сегодня он вскрыт частично, и публикации с окончательной датировкой мне не попадались. Напишите в комментариях, какое из 8 мест вы бы посмотрели своими глазами первым.
Мой личный выбор – это обрыв в Мали, хотя лезть я туда точно не полезу. Если досмотрели до конца, подписка и лайк тут по делу.